Воу, это у нас наваха. Бесшипная ежевика. В этом году она тоже меня радует. Хотя начала она созревать несколько позднее, чем я рассчитывала. Но, видимо, у нее на это были свои причины. Очень крупные ягоды. Многочисленные, что не может не радовать. И если повезет, все это богатство успеет вызреть. Ее очень много. Растет она у меня так же, как и Black Satin. Вот в таком возвышении, огороженном. Чем придется пока. Шифер там, доски и сверху сплетен небольшой плетень. При посадке использовался биогумус, минеральное удобрение. Также она подкармливалась, чередуя каждые 10 дней минералку и биогумус. Ну, или органику. Вот и вам результат. Единственное, что хотелось бы отметить, она осыпается. Если ее вовремя не собрать, она бессовестно сыпется. Поэтому нужно следить тщательно за ней в этом плане. Вот так, отличный сорт. Без шипов. Там еще один.